Добрый день, добрый вечер, смотря когда вы прослушаете нашу прекрасную аудиозапись, наше интервью. Сегодня ко мне пришел классный танцор, гроза балов Сергей Болдырев. Привет, Сереж. Привет. Спасибо, во-первых, что пригласили. Это большая честь и очень интересно побывать на интервью в таком формате впервые. Я даже немного волнуюсь. Что буду рад рассказать о балах, немножко о себе, немножко о сообществе, которое представляю. Что интересного вам поведать? Знаешь, в этом году несколько моих друзей участвовало, можно даже сказать, в празднике, это как бал под названием Балсгау. Они даже высказались о тебе, как о очень хорошем тренере, наставнике и просто о хорошем человеке. Расскажи, как тебе вообще пришла эта идея, как она зародилась, создание балов? Хороший вопрос. Справедливости ради стоит сказать, что балы придумали не мы, и тем более не я. В Аэрокосе они начались примерно в 2006 году, когда под руководством танцевальной студии «Грация» был поставлен такой первый творческий эксперимент. Позднее, в 2009-2010 годах, балы из творческого такого начинания приобрели уже общественную значимость и стали общевузовскими. В 2011 году мне уже посчастливилось быть одним из организаторов и ведущим Балсгау, и также в 2012 и в 2013 годах. И с тех пор наше сообщество Балсгау сделало огромный рывок. И это гораздо больше людей. Они, кроме балов, уже занимаются самым разным культурным досугом. И особо отрадно понимать, что это не просто танцевальная секция, а настоящее сообщество. Многие сотни, даже, может быть, тысячи людей, которые находят друг друга и вместе интересно проводят время. Вообще расскажи, сложно ли организовывать бал? С какими трудностями сталкиваешься обычно? И сколько раз уже тебе доводилось организовывать их? Бал — это большая забота, конечно, это работа целой огромной команды, работа на протяжении многих месяцев, как, наверное, и любое сколь-нибудь значимое мероприятие на несколько сотен человек. И самое, наверное, важное — это именно люди в команде, поскольку именно нашими душами затыкаются все дыры, и именно благодаря жизни и воле к жизни, и воле к творчеству членов команды в итоге и делаются балы. В ушедшем сезоне мне посчастливилось провести порядка нескольких десятков, 20-25 мероприятий. Это были балы, это были стилизованные танцевальные вечера, это были семинары, мастер-классы, показательные выступления по историческим бальным танцам в Самаре, в городах Самарской области. Это Нефтегорск, Отрадный, Кинель, другие города. В Санкт-Петербурге мы в январе с товарищами вместе с друзьями по интересам из Питера провели в Николаевском дворце огромный бал. Это только начало, и новый сезон принесет нам, я уверен, еще более интересные перспективы. Ведется какой-то ли был учет по количеству участников? И если ведется, то какое максимальное количество участников было зафиксировано на твоих балах? Конечно, очень важный вопрос в том, сколько людей пришло на мероприятие. Это всегда ценно понимать, как масштаб, как значимость проекта. Можно вспомнить первые такие, скажем, творческие домашние балы в Самаре, на которых собиралось всего лишь несколько десятков человек, но это было уже много-много лет назад. На современных молодежных балах собирается 3-4 сотни человек. Например, на крайнем, прошедшем осенью, ежегодном студенческом Балсгау было порядка 4 сотен человек. И это очень большая цифра. Однако в Самаре есть и более масштабные проекты, где в одном зале собирается порядка 5-6 сотен. И я уверен, даже это не предел, и в новом сезоне даже эти рекорды мы сможем побить. Я так понимаю, в следующем году Балсгау обязательно тоже будет создан. Да, конечно. В новом учебном году мы уже сейчас начали готовить ежегодный студенческий Балсгау. И я, конечно, не стану раскрывать секретов, но уже скажу, что есть определенные фишки, определенные идеи, которым суждено будет стать просто искорками, самыми яркими эпизодами этого проекта. Они уже появляются, и перед нами амбициозная цель — превзойти самих себя год назад. Поскольку ушедший Балсгау был признан одним из самых значимых, проведенных в этом сезоне, и по праву. И поэтому мы здесь должны выиграть сами себя. А это очень хороший вызов. И я верю, что у нас это получится. Если я в следующем году приду, возьмете меня? Да, самое ценное в балу, что в отличие от конкурса, скажем, по спортивным танцам, это не турнир, это праздник. Там не ставят оценок, там не выгоняют, почти никого. Но любой человек, так или иначе, с любой подготовкой, с любым возрастом, любым физическим состоянием, почти, скажем, достаточно иметь 2 руки, 2
две ноги и одну голову, чтобы прийти на танцы, чтобы немножко этому научиться и чтобы оказаться на самом настоящем балу. Поэтому, конечно, будем рады видеть тебя, твоих друзей, студентов с ГАУ, наших абитуриентов, наших выпускников и всех гостей нашего вуза, поскольку современный бал — это великий общественный праздник, уже не просто как танцевальное собрание, а как значимое культурное явление города. Расскажи немного, как проходит бал. Наверняка, наверное, у каждого бала есть свой сценарий. Не так ли? Конечно, есть свой сценарий. Более того, балы не копируют друг друга. У каждого есть своя самобытность, свое своеобразие. Например, на фоне других проектов наш бал Аэрокосмического университета славится как мероприятие именно очень высокого уровня организации, уровня хореографии, и мы вкладываемся отдельно в то, чтобы поддерживать этот бренд. К примеру, для сравнения, знаменитый также бал Политехнического университета наших друзей, ни в коем случае не конкурентов, а именно коллег по интересам, славится тем, что ребята больше вкладываются в масштабность, в простоту, в открытость этого проекта. Это совсем другая атмосфера, как красное и синее, как кислое и соленое, наверное, но ни в коем случае не как черное и белое. Но именно наш бал Аэрокоса, да, славится проработанным сценарием, славится высоким уровнем организации. И в сценарии любого бала есть, конечно, опорные точки, которые на каждом мероприятии присутствуют. Это самое начало, самый торжественный момент открытия бала, представления его участников в танце-шествии под названием «Полонез», когда несколько сотен пар, как одно целое, вместе проходят по залу, выполняя совсем нехитрые определенные фигуры и показывая, представляя себя всем гостям, зрителям, показывая свои наряды, показывая свое присутствие, свою красоту и эстетику. Но в целом в сценариях бала также очень много разных вариантов на разных мероприятиях. Самые разные фишки, ходы, повороты применяются. Например, на ушедшем балу с ГАУ мы специально готовили показательные танцы, в которых участвовали дебютанты бала. Это студенты первого-второго курса, которые впервые в жизни вышли в такой танцевальный свет. И также в будущем году мы будем рады пригласить студентов уже будущих первого-второго курса снова стать дебютантами. Подобно этому есть разные другие фишки, которые, наверное, мы еще увидим в следующем сезоне. Ну и расскажи, как прошел твой первый бал. Когда это было, какие чувства ты испытывал, переживал ли, волновался ли? Каверзный вопрос. Мой первый бал прошел 11 лет назад. Я учился тогда в 8 классе авиационного лицея. Да, это была совсем такая творческая юность. Тогда я еще не знал, с какого конца держать микрофон, и мог лишь только учиться самым простым на свете танцам. И очень чувственно оттаптывал ноги тем дамам, кого приглашал. Но мне это очень понравилось. Конечно же, это было просто фейерверк эмоций. Понравилось особо то, что в отличие от просто дискотек, клубов, которые повсюду, которых уже столько, стоит просто посмотреть на афиши или на новости ВКонтакте. Так вот, на фоне всего этого не хватает какой-то красоты, эстетики, чего-то такого оригинального, светлого, чистого и настоящего, пожалуй, к чему ты сам сможешь почувствовать себя сопричастным. Вот так смог я давным-давно и понял, что это классно, здорово, что это мое, и я счастлив, что столько уже людей с тех пор прониклись также этим, и что для многих это стало частью досуга, частью жизни. Ни для кого не секрет, что ты классный танцор. Расскажи, как давно ты занимаешься бальными танцами? Кто тебя отвел? Ну, справедливости ради, признаюсь, что именно выступление в жанре бального танца — это для меня хобби в первую очередь, но не дело жизни. Я бы не посмел сравнивать себя с профессионалами в танцевальном спорте. Однако также, справедливости ради, мне довелось танцевать в танцевально-спортивном клубе «Грация», партнере Аэрокосмического университета. Довелось участвовать в выступлениях на нашей любимой сцене в актовом зале не один раз. Довелось танцевать в клубе «Кристалликс», также участвовать в конкурсах. Довелось 2 раза выигрывать в своей категории областной турнир Кубок СГАУ по спортивным бальным танцам. Довелось ставить показательные выступления и танцевать на самых разных сценах в Самарской губернской думе, в зале Николаевского дворца Санкт-Петербурга, в Италии на крупном танцевальном семинаре, где посчастливилось побывать ушедшим летом, и куда я снова надеюсь, что полечу уже довольно скоро. И поэтому мой опыт, он скорее любительский, несомненно, но это дело, в которое я вложил душу, и поэтому я буду рад продолжить учиться, продолжить танцевать, совершенствоваться. Ну, наверное, в жанре уже не танцевального спорта только, а в жанре исторического бального танца. Ты организатор и ведущий мероприятий. Помогают ли тебе именно бальные танцы
в этой сфере деятельности? Да, еще как. Мне много доводилось сталкиваться с даже местами вместе работать с ребятами, кто вместе с компетенцией ведущего немножко умели петь или играть на инструментах, и фишками их было то, что в один момент проведения они брали в руки саксофон или микрофон и пели или играли что-то от себя. Но я пока ни разу не видел такого, чтобы совмещалась компетенция танцора и ведущего, и в этом одна из фишек, которые мы применяем на мероприятиях. Это бывает достаточно интересно. Кроме этого, конечно, это множество связей, контактов, благодаря которым можно не только провести что-то прикольное, но и позвать ребят, танцоров с мастер-классами, с показательными выступлениями. Получается, что даже когда зовут провести что-нибудь совсем не связанное изначально с бальными танцами, скажем, языковой вечер, тоже такие штуки доводится частенько делать, бывает любопытно привлечь туда танцевальную тему. Допустим, там, если речь про английский язык, про Америку, то почему бы не вспомнить американские современные танцевальные направления, не позвать с мастер-классами ребят, которые украсят мероприятие, еще и на английском языке научат людей танцевать. Получается, что бальные танцы пригодны не только на паркете, но и в самых разных сферах, которые легко связать, и получается ярко, красочно, здорово и запоминающееся. Расскажи нашим радиослушателям немножко о своем фонде. Мне посчастливилось являться исполнительным директором Фонда социального развития «Надежда». Не посчастливилось, к сожалению, быть причастным к его организации, то есть это лишь функции исполнительские, скажем так. Фонд работает уже более 10 лет, и его задача главная – это реализация международного культурно-творческого проекта под названием «Бал-презентация. Надежда, вера и любовь». Проходит ежегодный бал в музее Алабина, который сейчас собирает танцоров, зрителей, гостей уже со всей Самарской области и из других дальних городов. Мы готовим также балы в других городах. Это Самарская область, упомянутые мной, Нефтегорск, Отрадный, Кинель, другие районные центры. Мы ведем переговоры об организации балов в кремлевских городах России. Это Казань, это Астрахань, это, ну, разумеется, Москва. И сейчас эти переговоры стремительно идут в гору, и я верю, что не за горами день, когда мы сможем объединить уже разные города под эгидой нашего проекта, и наши танцы дойдут уже до исторических кремлевских залов. Кроме этого, задача фонда – это издание поэтического сборника, куда входят стихи людей, кто привыкли писать просто в стол, начиная со школьников и заканчивая министрами высокого уровня. Люди публикуют свои произведения, и они рады получить такую возможность. И задача фонда — собрать их вместе, подружить и дать им возможность самореализации. А презентация сборника и облачается в формат бала, и таким образом это две грани — танцевальная и поэтическая. И вот на таком симбиозе и родился проект, у которого, я верю, большое будущее. Сергей, как я понимаю, ты ни дня еще не работал по своей специальности, да? Пожалуй, самый коварный для меня вопрос. Ну, начнем со специальности. Мне посчастливилось закончить факультет информатики Аэрокоса. Специальность моя прикладная математика и физика, которая еще в мою бытность студентом и сейчас славится как одна из самых мозгодробительных на нашем факультете и в вузе как следствие. Однако после нее, после завершения магистратуры, также на 6-м факультете, на самом деле мне довелось работать по специальности, но не с компьютерами, не с железками, это было бы очень скучно, по-моему, а с людьми, к счастью. Я работаю преподавателем технических дисциплин, это физика, математика, информатика. Работаю со школьниками, поскольку с ними интересно, поскольку они чего-то хотят добиться, у них большое будущее, но система нашего среднего образования не всегда позволяет им этого добиться. И здесь как раз в игру вступаю я, вступают организации, с которыми я работаю. Мы устраиваем дополнительные образовательные семинары, онлайн, вебинары, индивидуальные групповые занятия. Самые-самые разные форматы, призванные помочь ребятам, абитуриентам, старшеклассникам, да даже пускай совсем еще малышам, освоиться с техническими науками, полюбить их и, возможно, сделать это частью своей жизни. Признаюсь, я горжусь этой работой, и она удовлетворяет всем 3 критериям, которые только я мог бы придумать. Во-первых, это действительно значимое дело. Мне приятно видеть глаза людей, которые благодарны за этот труд. Хотя я не знаю, было бы ли это ощущение, будь я просто программистом, делающим машины, которые делают другие машины. С другой стороны, разумеется, это компенсирует все финансовые амбиции, и, к счастью, это востребовано, и здесь спрос превышает
предложения. Ну и в-третьих, это мне интересно, это живая работа, я не сижу, не протираю глаза и другие места перед монитором круглыми сутками, и много путешествую, много общаюсь с разными креативными, классными людьми, и, наверное, это тоже очень важно для развития. Поэтому ты не совсем прав, и так или иначе то, как нам ломали мозг в Аэрокосе, пригодилось мне, чтобы полюбить, пускай в весьма своеобразном смысле этого слова, полюбить технические науки, полюбить эту сферу и прививать это другим людям. Ну и расскажи напоследок о своих планах ближайших. Но поскольку сейчас в моей жизни спаяны две сферы, это вот сфера педагогической практики и сфера баллопроизводства, то в них обеих, конечно, хотелось бы развиваться. Уверен, гораздо интереснее будет рассказать про балы. Если коротко, я бы хотел, чтобы балы в Самаре стали не просто творческим экспериментом для какой-то горстки избранных сумасшедших людей, а чтобы это стало нормой культурного досуга, нормой формата, чтобы на балы приходили министры, депутаты, чтобы это стало статусно, чтобы балы собирали не 150, не 300, а 1300 человек, чтобы это проходило не в тех залах, которые мы еле-еле умудряемся выбивать, тратя на это километры нервных клеток, а чтобы это были колонные залы театра, оперы и балета и другие пространства, где бы это было по-настоящему резонансно и здорово. Чтобы это было нормой, чтобы висели афиши не только нового диджея в ночном клубе, а афиши самарского венского бала или каких-нибудь еще проектов, чтобы люди говорили об этом, чтобы об этом были вот такие интервью, чтобы были репортажи на телевидении, в интернете, чтобы это стало нормой культурного досуга и чтобы люди хотели попасть на бал. Это моя цель, которой постепенно, потихонечку, шаг за шагом наше сообщество идет. Ну а затем хотелось бы принести эту культуру туда, где ее, быть может, пока нет. Сейчас мне посчастливилось познакомиться с ребятами из других городов, где еще только начинаются бальные движения молодежные. И я надеюсь, мы найдем общие интересы, и мне доведется помочь им организовать, провести мероприятия, а в итоге создать сообщество. Настоящее молодежное культурное сообщество уже в других городах. И, быть может, как следующий уровень уже эти самые города друг с другом подружить и познакомить. И тогда я был бы счастлив. Напоследок, пожелания нашим любимым радиослушателям. Я бы хотел вспомнить очень короткую историю. Я провел свой первый студенческий бал в 2011 году. Это был бал-сгау, как можно догадаться. После него ко мне подошел один парень, студент, подошел пожать руку и сказать очень коротко спасибо за то, что в тот день сбылась его мечта. Оказалось, что человек действительно мечтал попасть на бал, окунуться в эту сказку, и это принесло ему настолько поразительное ощущение, что вот к такой благодарности привело. И я желаю тебе, кто слушает эту программу, желаю воплотить свои мечты, желаю, чтобы кроме ночных клубов, сессий и всем остальным, о чем болит твоя голова, у тебя в жизни всегда было место для сказки, для того, чтобы прикоснуться к чему-то прекрасному, творческому, эстетичному, чтобы ты мог это почувствовать и чтобы тебе удалось найти выход этому желанию, чтобы всегда в твоей жизни была такая сказка. Но если доведется, приходи на балы, тогда это будет сон наяву. Спасибо за твое внимание. От души советую всем настоящим будущим студентам просто жить на всю катушку, и именно эти годы, именно в СГАУ для вас могут стать самыми фееричными, поэтому не теряйте, живите и успеха. Всем спасибо, все приходим на балы, а на этом пока. Пока.